Всем привет, с вами Жека. Короче, тут недавно по телеку передали, что скоро резко похолодает, и мы все без отопления замерзнем. Значит. Да что там телек? Вот у меня, к примеру, друзья живут э, за городом на даче. Хозяина все равно до весны не будет. Так короче, у них в доме у вас стоит такой дубарь, что они вторую неделю у вас печку книгами топят. Это же надо какая дикость, представляете? Книги закончатся, а придется ж дровами топить. Так что вы как хотите, а я думаю, что надо как-то согреваться. Есть, конечно, у меня один верняковый способ. Короче, раздеваешься до труселей, выходишь на улицу, стоишь минут 20, куришь. Ну, сначала, конечно, будет холодно. Но к вечеру, когда поднимется температура, короче, недели две не то, что согреешься, а гореть будешь. Есть еще один способ. Короче, многие утепляют квартиры. Тут тоже есть свои нюансы. Надо вообще, в принципе, желательно квартиру утеплить снаружи. Потому что вот мой тест Вася утеплил квартиру изнутри, и теперь у него вместо 47 квадратов осталось 30 кг. Вот. А если, в принципе, согреться нечем, ну, утепляться нечем, то можно по старинке под джинсы Вася, одеть теплые колготы. Хотя, как по мне, это не по пацански, знаешь. Я вот, к примеру, под джинсы одеваю джинсы. Да. А вообще, Вася, чтобы не мерзнуть, в принципе, ну, по-простому. Можно просто попрыгать на месте, и согреешься, и окружающие поймут, что ты не маскаешь. Еще знаете, что говорят, что любовь греет? Не знаю, я сколько раз пива не обнималась, а мне теплее не становилось. Есть еще один способ. Значит, короче, чтобы тебе было тепло, под одеяло, вася, засовываешь кошку, и она тебя греет своим теплом. Понял? Ну так грелка с хвостом называется, да. Но тут тоже есть нюанс. Вася. Проблему горячей воды это не решает. Я вот сколько кошек в холодную воду в ванную не кидал, вода теплее не становилась. Только руки по локоть расцарапан. А вообще, Вася, короче, чтобы согреться, предлагаю всем заниматься сексом. Я, к примеру, своей сказал, да. если у тебя будет болеть голова, вася, замерзнешь нафиг, поняла? И вообще, слушайте, вот это перебой с отоплением, это полный беспредел. Надо включать свою гражданскую позицию. Надо, короче, пойти в мэрию, найти этот кабинет того, кто занимается этим отоплением, зайти в кабинет и спи***ть обогреватель. Ну а что, за все надо платить. Ну, кроме обогревателя, конечно. В общем, если подводя итоги всего вышесказанного, скажу вам так. Чтобы согреться, надо одевать теплую одежду. И тогда будет тепло. Если одевать холодную одежду, то будет холодно нашего мэра спросите, он вам то же самое скажет. С вами был Жека, живите четко, не косяшьте и не мерзнете Петрович, давай, по 50.